Александр Сергеевич Пушкин – гениальный русский писатель и поэт. Он известен всему миру, родился очень давно, 220 лет назад. Сказка о рыбаке и рыбке приведет вас в чудесный мир сказок. Отпусти ты, старче, меня, дорогой, за себя дам откуп. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе. Я сегодня поймала была рыбку, золотую рыбку, не простую. По-нашему говорила рыбка, домой в море синее просилась. Дорогой ценой откупалась, откупалась, чем только пожелаю. Чина ты, простофиля, не умел ты взять рыбку по сыпке, хоть бы взял у корыта, даже ты совсем раскололась. Золотая рыбка, золотая рыбка. Чего тебе надобно, старче? Смилуйся, государыня рыбка, разбронила меня моя старуха, не дает старику мне покою, надобно ей новое крыто, наше-то совсем раскололось. Дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина корыто, корыте много ли корысти, воротися, поклонись рыбке, выпроси избу. Золотая рыбка, золотая рыбка. Чего тебе надобно, старче? Смилуйся, государня рыбка, еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покоя. Избу просит своровая баба. Ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет. Дурачина ты, простофиля, выпросил у дурачина избу, воротися, поклонися рыбке. Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть соболой дворянкой. Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть с тобой дворянкой, хочу быть волей царицей. Смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует, уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольной царицей. Здравствуй, грозная царица, ну теперь твоя душенька довольна. Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть вольной царицей, хочу быть владычицей морской, чтобы жить не в океане море, что служила мне рыбка золотая, была бы у меня на посылках. Исполнит ли золотая рыбка заветное желание старухи? Вы узнаете сказки Александра Сергеевича Пушкина о рыбаке и рыбке.